О духовном. Звук, который отзывается в сердце каждого верующего. На Свято-Троицкий женский монастырь подняли новые колокола. Их голоса уже можно слышать. Поистине историческое событие. Хочется запечатлеть в памяти и на фото. Считается, что колокольный звон действует благотворно на здоровье человека и окружающую среду. Теперь в монастыре есть колокол Била для благовеста. У него будет очень густое звучание. Било весом 330 килограмм. А в звуковом ряду он занимает до малой октавы. Насыщенное будет красивое звучание. И колокола подзвоны для праздничного богослужебного звона. На колокольне будут учиться наши звонари новому звону.